Этим летом я научилась летать. Рассказываю. Я давно мечтала управлять самолетом. Мечты не сбываются, а вот планы осуществить намного проще. Я прошла в ЛЭК, летную медкомиссию, то еще испытание. Затем приехала на аэродром, где летают на планерах. Это маленькие безмоторные самолеты, которые поднимает в воздух самолет побольше. Вот этот желтенький, Вильга. А дальше она цепляет трос, и ты остаешься на высоте больше 1000 и управляешь безмоторным самолетом. Целый месяц я ездила на аэродром и училась летать. Авиационное хобби намного ближе, чем кажется. Подписывайся, здесь я рассказываю о полетах и о своем маленьком бизнесе.